Давід Коган, музикант, справжній музикант, живе в Німеччині. Внаслідок нещасного випадку був паралізований. Лікарі сказали, що ніколи не буде ходити. Він мріяв. Своїми ногами заходить до нас в студію. Давід Коган. От, панове, дивіться. Доброго ранку. Доброго ранку. ранку. Ми готуємо всім артистам, які доброго. заходять до нашої доброго. студії. Дякую. Доброго ранку. Ну що ж. Я очікував побачити іншого Давіда. Ну, розкажіть про вашу мрію. Що ж стався за такий нещасний випадок, що сталося, і скільки ви працювали над тим, щоб знову відновитися почати ходити? Валер, ну у мене всі мої мрії вони вже збулись. Все замічано. Найщаше, що я можу підположить, це коли людина утром встає і нічого не болить. Він може двигаться, йому не нужны костелі, не нужны врачи, а э, ніхто його не должен поддерживать. Він просто радується тому, що є сонце, свет, є дождь, снег, а земля в снігу чи без него. Він просто щаслив. Тобто э, я так розумію, а до цього що вам приносило задоволення? Не да вже ви дивилися із таким задоволенням і так сприймали прості речі, як там сонце і спів птахів, до того як сталася трагедія? Юлечка, до этого... Мы будем радовало... Да, до этого меня радовало, видимо, то, что радует сегодня многих остальных людей, которые не понимают, кто они на самом деле. Меня радовало то, что я где-то мог заработать, где-то, может быть, быть умнее, хитрее кого-то и пронырливее, или наоборот, там, где где-то в чем-то и потерял, и очень переживал по этому поводу и так далее. Я был обычным человеком, таким, который сегодня воюет, к сожалению, таким, который отстаивает какие-то интересы кого-то и так далее. А, а разве, Давид, вот важный вопрос, мы сейчас, друзья, подготовьтесь, мы покажем фрагмент видеоработы Давида, да. вот, разве не нужно отстаивать какие-то ценности, ведь люди, ну, например, вы пришли к каким-то вещам, люди еще не пришли, у них свои ценности, разве не нужно этого делать? Юра, ценности нужно, извините, Ничего Валера. Валера, извините, Радио, мы просто пока еще не очень да, знакомы, Валера, конечно же, ценности нужно отстаивать. А вот только нужно разобраться, что такое ценность. Утром вставать и думать, кого я сегодня облапошу, или как мне сегодня легче будет жить, если я там накажу кого-то. Или наоборот, ценность в том, чтобы объявить всем людям, давайте-ка мы успокоимся, давайте мы вернемся к Богу, давайте мы поймем, что такое ценность. Вот что для меня ценность. Mm -hmm. Слушай, Но... а это не трагедия вообще для всесвятого, что только переживши mm -hmm. трагедию, ты разумеешься. Ну, вы понимаете, видимо, априори, когда человек рождается, он, в нем заложено все самое настоящее. Но, к сожалению, с приобретением ума, то есть как только человек становится более практичен, нас учат в школе, в садике, Валера, в институте, в обществе, мы меняем плоскость, в которой мы должны были бы быть настоящими. Мы меняем на другую, на фальшивую и живем в фальшивом мире. Угу. А после того, как мы перестрадаем, о чем вы сейчас говорите, Юля, мы понимаем, что настоящее. К сожалению, мало времени, потому остается у людей. Как правило, это период в жизни, наверное, второй уже или там, я имею в виду второй в смысле, второй, в смысле, по времени. То есть, уже когда мало или меньше становится жизни на Земле. Понимаете, о чем я говорю? Я понимаю. Давайте mm -hmm. пару слов о вашей видеоработе, которую мы сейчас покажем, музыкальной работе. Что это за работа, на какую композицию? Или посмотрим? Давайте посмотрим. сделают сделать. <как> да, пожалуйста. Давайте. Давид Коган. В душе лишь ненависть и боль. Слез и тысячи смертей И тех пар кровь Забыв мечты простых людей Ценит минут счастливых. Не убивай! Друзья, полностью вы сможете посмотреть эту работу. Наверное, на, на вашей страничке да, в соцсетях есть Давид Коган Не убивай. Достаточно простая работа, ну, имеется Почему? в виду никаких наворотов, ничего, только содержание. Скажите, вот это ваша поездка в Тибет спонукала вас э, до написания цієї песни, до снятия подъемного клипа? Э, Валера, ну это вся моя вторая жизнь, о которой только что говорил. Она... Это основной месседж сейчас ваш. Это мой основной месседж. Я хочу обратиться, если уж так э, случилось, к тем, кто может что-то решить сегодня в Украине. Есть, есть в Старом Ветхом Завете есть 91-й псалм Давида. Он как раз о том, чтобы люди остановились, чтобы стали внимательными к тому, что они делают. И это мой месседж. Я могу, я знаю этот псалм наизусть, может быть, кто не знает, я могу сказать в двух словах о том, как Давид царь Давид стал царем и как почему он потерял благословение Божье. У нас очень немного. Совершенно мало времени. Да. да. У да нас... Вот я хотел сказать, что через это, через это, вот через эти, этот псалм, через вот этот вот псалтырь, он молил Бога, чтобы тот ему дал возможность вернуть его благословение Божье, и тот ему дал. А как остановить агрессию Российской Федерации против Украины? Вот как остановить? Самим остановиться? Нет, это я в плане совета спрашиваю. Валера, я, я сейчас... Я не политик. <клёх> я не политик. Я за то, чтобы не уничтожать невинных людей. Я за то, чтобы не страдали те, кому нельзя страдать, понимаете? Вот я за это. Я не говорю, что нужно сдать Украину или там, захватить Россию, или, или завтра поедем на Кавказ, или еще что-нибудь. Нет, нет, я не об этом. Я о другом. Нельзя, нельзя убивать мирное население, бомбить троллейбусы, остановки. Понимаете, о чем я? Я не знаю как. Я не политик. Многие стремятся, остальные одна хвилина у нас. Багато кто из людей мріє потрапити до Тибета. Сколько они вважають, что там можно отримати свое розуміння все святое. Навіщо туда ехать, Якщо у нас есть Лавра, свои святыни? Тибетские монахи приезжали до Киева печерской Лавры, вы это прекрасно знаете. Для чего туда ехать? Что вы там отримали в Тибете? Одна минута, да, уже меньше. Да. Вы знаете, Тибет, Алхаса нужно просто поехать и посмотреть. Разные храмы, интересная культура, другое видение. буддийская культура помогает, видимо, или тенденция в культуре помогает ближе осознать, кто ты. А как только человек осознает, кто он, он понимает, насколько близок он с Богом. Эх, вы нажали. там осознали, вы так. поняли. Вы и знаете, я, там. я осознавал это в разных местах. Не обязательно уезжать в Тибет, чтобы понимать, О. где находится Бог. <клес> <клес> Найважливейшие слова. Слушайте, Давид Коган, дякуем вам за то, что были Спасибо в нашей студии. Мы сегодня и и в с вами, что паралич – не вырок. І що в своєму житті дійсно можна досягнути більшого, ніж навіть ти мрія в своєму дитинстві. Дякуємо вам. Хоча про вашу дитячу мрію так нічого не дізнаємося. Новини зараз будуть, Спасибо. Давіда, ми ще поспілкуємося. Ми повернемося. Дякую вам. Дякуємо.